вас веселый вечер. А в йогане свечи, да, раз, два, три, раз. Да что ты, Герда, это же карнавал. Каждый наряжается как хочет. Я вас приглашаю, вот моя рука. Местными узорами сердце холодом окутает. Герда зашла так далеко, что мне ее не видно и не слышно. Ох, бедняжка Герда, как же она там одна, в этом лесу? Кого же она встретит на своем пути? История о снежной королеве, с чего зимою белой началась. С компании ребят заледенелых, что в доме у камина собралась. Там, где живут чудеса, там, где рождаются сказки, там, где добро и краса нас расцветают так ясно, там, где живут чудеса, там. А ты чё? Откуда на нашу голову свалилась? Да это вы чуть не поминала у меня. Заблудилась, что ли? Нет, я еще зеркальный замок. Я помню, я тем летом там плечко стырила. Чего? Я вижу, ты хорошая девочка. Не верь воронам. Сами уйдем! Да! Пошли-ка! Пошли, Клара! Не прячь свой толстый кошелек и не зевай в пути. Не надо слов, не надо слез, мы равнодушны к ним. Здесь отнимают сундуки со звоном золотым. Друг, друг, золотишко ваше, но девчонка, чур моя. Песни поют, плачу поют, как мне вернуть края назад. Ну и дела. Насолю-ка я своей безобразной мамаше. Я все слышу! Люблю, мам. И все равно слышу! И сделаю доброе дело. Готова к балу. Я ваше снежное величество. Я заберу вас на холодную белую звезду. Это же я, Герда, ты что, меня не узнаешь? Что тебе нужно? Мне нужно, чтобы ты вернулся домой. Что ты делаешь? Не подходи ко мне. Герда, это ты? Где это я? И почему здесь так холодно? Кай, ты меня узнал, помогло! Ну-ка, отойди от мальчишки! Нет! У кого ледяное сердце принадлежат мне? Тем, у кого горячее сердце, преграды не помеха. Друзья, на помощь! Очнитесь! С другом можно на луну отправиться, с ними после любой проблемы справиться. Большому другу большой привет, и большой вам вот ответ. Это со мной? Почему так горит в груди? Это ваше сердце. Слышите звон ручья? Оно оттаяло. Тогда я приглашаю всех на новогодний бал. Но зажгутся как звездные огни, и на рюк, как и каждом окне, свет и счастье пусть горят.